муж у меня перенес 2 инфаркта. У него давления не было, он просто у него одышка, они не могли понять, то ли легочная у него одышка, то ли сердечная. Он начал с одной баночки, он ее еле-еле дышал на всю вытянутую трубочку. А потом вот месяц продышал, потом вторую прилепил, и сейчас он дышит спокойно 4. И что, как самочувствие изменилось? Нормально, а вот чтобы нам замерить, сколько там в крови углекислого газа, у нас мешок, не знаю, что с ним там случилось. У него не стала такая одышка, он, по крайней мере, хоть что-то делать может. Одышки не стало, да? То есть работоспособность появилась, более активная. Да. Это вообще он так немножко на улицу выйдет, и все, а сейчас он делает. Мы живем в сельской местности, он даже в огороде может помаленьку трудиться. Ну, например, у меня страдала всегда аллергия. У меня постоянный насморк был, постоянный какой-то кашель, у меня это все пропало. Пропало, а сейчас еще какие изменения? И еще что вот меня удивило, ну, от меня сколько, мне уже 56 лет, у меня начинала тряпка седая быть. Так-то у меня нет седых волос. А тут что-то меня сам муж подстригать говорит, посмотри, говорит, у тебя волос седых, говорит, нет. Я говорю, неужели это повлияло, больше же я ничем не пользуюсь.